Вытяжной трубный вентилятор Gemmy Electronica. Оборудован электродвигателем класса H. Благодаря разработанной и запатентованной системе интеллектуального контроля мощности компании Gemmy, в случае возникновения излишней нагрузки или нехарактерного всасывания, электродвигатель немедленно прекращает работу, что позволяет избежать его необратимых повреждений и автоматически перезапускается, как только возобновляются нормальные условия работы. Единственный в своем роде полностью металлический вентилятор охлаждения электродвигателя, изготовленный компанией Gemmy, обеспечивает охлаждение даже при очень высоких температурах. Электродвигатель Gemmy не требует технического обслуживания, так как он не оборудован щетками, которые могут подвергаться износу. Электродвигатель является асинхронным, использующим принцип вращающихся магнитных полей, что позволяет осуществлять работу в течение всего срока службы, без необходимости в периодическом техническом обслуживании. Уникальные обмотки разработаны специально, чтобы выдерживать высокие температуры с помощью инновационной системы обеспечения устойчивости к высоким температурам компании Gemmy, зарегистрированной под собственной торговой маркой. Это возможно благодаря керамическим волокнам на обмотках, покрытых эмалью, которая позволяет двигателю не только работать при экстремально высоких температурах, но и охлаждаться посредством прямого теплообмена. Данная система является единственной в своем роде на рынке. Она обеспечивает защиту непосредственно на обмотках электродвигателя Gemmy и устраняет необходимость в других предохранительных устройствах. Электродвигатель оснащен бесшумными подшипниками SKF, разработанными компанией Gemmy и способными выдерживать очень высокие температуры, сохраняя при этом постоянный низкий уровень шума на протяжении долгого времени. Другим преимуществом является запатентованная Gemmy самосмазывающаяся система подшипников, называемая системой высокотемпературной смазки. Она разработана в сотрудничестве с факультетом инженерных методов охраны окружающей среды и физики Базельского университета и известным производителем смазочных материалов. Электродвигатель Gemmy покрыт специальной смазкой, которая устраняет необходимость в проведении технического обслуживания, гарантируя длительный срок службы любых подвижных частей. Еще одним очень важным элементом является система 60% снижения поглощения энергии или система малого энергопоглощения. Столь низкий уровень энергопотребления стал возможен благодаря специальному исследованию, проведенному компанией Gemmy на уникальном короткозамкнутом роторе. Чтобы гарантировать длительный срок эксплуатации при высоких температурах, электродвигатель Gemmy класса H оснащен пластмассовыми компонентами, такими как крепежные детали, конденсаторы и соединители, которые объединены посредством кабеля снаружи вытяжного трубного вентилятора. Кабель обеспечивает защиту от источников тепла с помощью керамического волокна, устойчивого к воздействию высоких температур. Вытяжной трубный вентилятор Gemmy. Надежность и безопасность вашего дома.